Вашему вниманию предлагается то, чего вы никогда в жизни больше не увидите. Кирилл меняет на машине колесо, правда, немножко темновато. Уличное освещение еще не зажгли. Фонарик же был. А он сдох. Что вы можете сказать по этому поводу? Ну, блин, экстрим, что? Не все менять, только запчасти в конкретно. Да в звуковой технике ладно. Вот так вот, понятно? Никогда в жизни этого не делал. Колян, что дальше? Вот теперь смотри, вот этими маленькими штырьками, вот маленькими вот этими штырьками, вот дырочками ты должен попасть вот на эти солдатики два, чтобы у тебя совпали все 4 болта. А, я понял, то есть в любом порядке, да? Да. Ну пиздец, куда я попал? Что я делаю? О, один попал, второй. Теперь прижми его и сразу закручивай болт, а то он тебе соскочит, видишь? Одной рукой прижми, второй... Я понял, не дурак. Так. Сначала ручками, да, наверное? Надо сначала ручками. Пиздец, да? И крест-накрест вставляй и затягивай. Чем занят Кирюша, блядь? Воскресный вечер. Нет, чтобы с телками. Ну это, в принципе, тоже девочка, что ты. Да она уже не девочка. Мы сейчас сменили ее ржавую жопу, ей, блядь. Было видно. Все. Ну что, теперь закручиваем. Да, сначала этим. Ты затянешь уже тут, да? Ну ты сколько этим можно затягивать, остальное я дотяну.